Всем привет! Сегодняшнее видео будет необычное. Это видео я в основном снимаю для китайского продавца. Я купил зарядную станцию, и у меня с ней возникли проблемы. Я об этом написал в комментарии. Китайский продавец, соответственно, попросил меня настойчиво снять видео с неисправностями и прислать ему. В общем, я сниму это видео. Возможно, это видео также поможет другим, кто захочет купить эту зарядную станцию или же подобную ей, чтобы вы не столкнулись с такой же проблемой, как и я. Ну, соответственно, ссылку дам производителю этого устройства, продавцу. Пусть они уже сами решают. Но сейчас более подробно. Я вот купил вот такую вот зарядную станцию. Называется она Orica. И модель Orica это QSL-6U или U, как она там называется. Ну и в этом зарядном устройстве она 50-ваттная, как написано, 2 QS второго поколения. Быстрая зарядка идет на 2 портах. И на 4 портах это идет обычная зарядка. То есть 5 вольт, ну и максимум 2,4 ампера. Ну, в общем, вот такая вот коробочка была. Сейчас я попробую ее раскрыть. Показать, что там внутри. И здесь вот лежало устройство в мешочке в таком. Защищаюсь от статического электричества устройства. И все. Ну, в общем, вот так. Ну, сейчас непосредственно уже покажу саму зарядку. Вот она так выглядит. Я пленку не снимал с нее. Сейчас я не знаю, нужно, не нужно с нее снимать. Сейчас сниму. До этого она не в пленке просто была. Выброшу. Так, ну вот, она такая глянцевая. Почему не снимал? Ну, потому что в отзывах пишутся. Ну, вот даже рукой провел. Вот видно, что остаются уже следы и очень сильно царапается. Так, ну вот как она выглядит. Вот идет простой шнур. Там можно выбирать. Вот я выбрал европейскую вилку обычную. Вот так вот выглядит. Здесь ничего нет. А здесь, ага, это я вот в одну сторону перевернул. Вот так вот надо. Ну и вот характеристики. Если хотите, так вот не отсвечивает уже. Вот можете стоп нажать и посмотреть характеристики сами. Ну а здесь вот у нас непосредственно порты. Вот зеленая это быстрая зарядка 2. И здесь вот 4 обычные. Ну какие проблемы у меня здесь возникли вот с этим устройством. То есть вначале для чего я его брал? Ну чтобы от одной зарядки заряжать все свои устройства. Поскольку у меня там Type-C, все остального современного такого сильного нету оборудования. В основном все через USB заряжаются. Ну, для меня это вариант был как раз нормальный. То есть у меня еще есть селфи-лампы, ну, тоже китайские, дешевые, небольшие. Думаю, если что-то буду делать, вот сейчас у меня селфи-лампа работает, но я запитал от обычного своего телефонного блока питания эту селфи-лампу. Ну, думаю, чтобы и селфи-лампы работали, и зарядки, если нужно что-то заряжать, чтобы не перетыкать, все, чтобы от одного устройства заряжалось. Но проблемы какие возникли. Заряжает вроде все нормально. У меня вот Samsung M31. Вот я пробовал зарядку быструю подсоединять. Ну, что мой самсунговский блок питания заряжает, что это зарядка. Ну, в общем, одно и то же по времени, в общем, ничем не отличается. Различий таких я не увидел. Но проблема в чем? Когда включаешь, он тарахтит там. Тых-тых-тых-тых-тых-тых-тых-тых. Как будто там какой-то трактор работает. Когда даешь маленькие токи,
он начинает пищать. Когда заряжается, он чуть-чуть гудит, едва слышно. Но когда выключаешь все устройства от зарядки, он опять начинает тарахтеть. В общем, такие вот недостатки. Но я об этом написал. Ну, продавец попросил доказательства, что это действительно такое. Я не придумал, а что это действительно такое происходит. Ну, и он как раз здесь хитро поступил, продавец. В чем? Ну, потому что, чтобы записать вот эти вот все звуки, нужен очень хороший микрофон. А у меня микрофон, ну, обычный, такой же китайский, купленный на Алиэкспрессе. Там Oремик, по-моему, фирма, ну, тоже китайская. Но вот я не знаю, насколько хорошо запишет звуки этот именно вот микрофон. Так, ну что, сначала селфи-лампу вот подсоединю. Попробуем посмотреть, что и как там будет. А потом уже телефон. Так, ага, вот, все. Подсоединил. Так, для чистоты эксперимента вот он, микрофон у меня будет. Попробую положить китайский. Не знаю, запишется, не запишется. Вот, чтобы не было посторонних шумов, я вот взял такую вот салфетку для пыли. Обычно я дома убираюсь. Ну вот, ложим микрофон аккуратненько на это устройство. Так. Так, нет, сначала выключим, все отключим. Так, вначале подключим само устройство. Вот покажу на холостых оборотах, как оно работает. Вот. Подключаю. Вот она, холостые обороты. Вот он, удлинитель. Не знаю, видно будет, сейчас попробую. Ага, вот я подключил, все работает. Светится. Так, ну и вот сейчас попытаемся здесь мы что-то увидеть и услышать. Так, тишина, внимание. Но сейчас попробуем к этому устройству подключить вот в простой порт. Черный не буду поднимать, поскольку микрофон лежит на этом устройстве. Чтобы помех не создавать, сейчас вот я включу селфи-лампу. Поставлю на самое-самое маленькое свечение, чтобы он едва светился. То есть минимальное потребление тока. Вот. И сейчас вот слушайте, какие звуки будет вот издавать. Не знаю опять, насколько будет хорошо слышно. Микрофон простой, китайский. Ну, в общем, опять тишина. Вслушивайтесь. Ну, в общем, вот так вот. Ну, а сейчас попробуем подсоединить к зарядке уже телефон. У меня есть вот такой вот телефон. Он старенький. Это телефон LG. Вот. Здесь микро USB, похоже, вход. Так, что-то у меня не лезет. Вот. Все, вот такой вот телефон. У него зарядка родная 5 вольт, 0,7 ампер. Ну, сейчас посмотрим, как он будет заряжать. Так, где здесь провод? Вот он, с него провод. Вот сейчас мы воткнем его и посмотрим, как он будет. Так, ага. Вот тоже черный вход. Хотя можно попробовать в этот вот, в другой порт для чистоты эксперимента. Вот в нижний поставил.
Так, вот телефон мы видим мигает. То есть зарядка идет, все работает, порты. Ну, теперь сейчас вот тишина. Попробуйте вслушаться. Так, ну, надеюсь, что-то было слышно. Так, отключим это все. Так, ну, у нас получилось как-то вот так вот. В общем, вот такое вот устройство. Его тоже, не знаю, сейчас работает, нет, вот. Поставим. Вот сейчас все отключил. Опять слышно, нет, как будет работать тоже. Вот минутка здесь, вот порты опять все выключенные. Вот. Тишина небольшая, вот послушайте. Так что, ну все, в общем, я отключаю, вот выключил, все. Так, ну, в общем, вот такое вот устройство. И вот проблемы, именно вот разные посторонние шумы. По отзывам там более, когда уже купил, более подробно прочитал, уже там было много отзывов, все уже отзывы прочитал, там вот некоторые пишут действительно, что эти шумы есть. Ну, продавец почему-то и производитель отказываются признать, что он издает посторонние шумы. Наверняка записать с помощью плохого такого обычного микрофона эти шумы очень сложно. Нужен хороший чувствительный микрофон. Не у каждого он есть. То есть у меня тоже нету хорошего микрофона. Поэтому какие-то доказательства предоставить, что шумы есть, ну, не у каждого получится. Этим, наверное, и пользуется вот продавец, продавая такую вот продукцию. Сама зарядка, ну, вроде неплохая, я ее там не насилую, она работает у меня очень редко, максимум я заряжаю раза в 2 дня там устройство, иногда только 2 устройства включаю. Видели, у меня техника старая, поэтому потребление мощности у нее низкое. Максимум 2 подключаю, так в основном одно устройство. Ну, пока работает, вроде все порты работают, но вот звуки, как они были изначально, так вот они и есть. Насколько вот я знаю, если такие звуки появляются или они есть изначально, это говорит о том, что устройство или сделано уже не из качественных деталей, или же оно повреждено просто-напросто, потому что зарядка, она не должна, по идее, издавать вот такие вот посторонние шумы. Ну, в общем, с такими вот трудностями я столкнулся. И вот чтобы сам для себя убедиться, что это не мои какие-то вымыслы, или как другие пишут, все зарядки издают посторонние шумы. Это вполне нормально. Но у меня вот родная самсунговская зарядка с телефона Samsung, она не издает никаких шумов. Абсолютная тишина. Поэтому я считаю, такой довод, он не имеет права на существование. И для чистоты эксперимента я решил заказать еще другую зарядную станцию Anker. Она чуть-чуть помощнее, на 63 ватта. И имеет 2 гнезда быстрой зарядки 3-го поколения и 3 гнезда обычная зарядка там у нее идет. То есть 5-портовые. Это 6, это 5. И вот хочу просто взять, сравнить. У этой, ну, анкеровская, она дороже почти в 2 раза. Вот хочу сравнить. У нее тоже будут вот эти вот постоянные вот эти шумы зарядка издавать. Или же анкеровская зарядка будет работать как следует, нормально.
Но если анкеровская зарядка будет работать без шумов, как и следует обычной зарядке, ну, значит вывод будет один, что производитель Орика, он производит вообще неисправные по своим характеристикам зарядные устройства, которые продаваться фактически не могут. Возможно, из неисправных запчастей это собирается, или возможно с восстановленных запчастей, или же возможно даже где-то там разборки у них какие-то есть. Но я не знаю. Ну, вывод тогда получается такой. Если та будет хорошо работать, а это гудит, ну, означает лишь одно, что вот эта зарядка, ну, не имеет права быть продаваемой вообще на рынке. Ну, вот такое видео получилось. Надеюсь, когда вы будете покупать для себя, тоже станет вопрос для зарядки, зарядная станция. Вы будете хорошо думать, читать отзывы, не так как я, поспешно. И лучше заплатить дороже, нежели потом будут проблемы. Кстати, вот эта Орика зарядка, я покупал ее, ну, вместе с доставкой 1403 рубля у меня она вышла. Вот. Там быстрая доставка, за 7 дней мне ее доставили. Другую зарядку, которую я хочу купить, китайскую, она стоила 2566 рублей. Ну, на 1000 больше, ну, почти в 2 раза больше, в общем, она стоит. Ну, в общем, когда придет, не знаю, должна прийти в конце этого месяца. Ну, в общем, тогда сравню эти две зарядки. Анкеровскую за 2000, ну, больше, ну, почти за 2600. И вот эту за 1400 Ориковскую. Какая из них будет лучше по качеству? И где брак? Здесь брак или же все-таки у китайских зарядок брак везде? Они все шумят, все пищат. Такой дефект у них общий. Так, ну ладно, на этом все. Всем счастливо, всем пока. Если будете делать покупок, удачных покупок, и не нарывайтесь на такие вот разные проблемные зарядки и проблемные товары. Так, ну всем пока.